Привет, друзья! В этом небольшом видео я хочу дать небольшой совет о том, что делать, если у вас у Дегу скрипит колесо. Вот мы когда покупали Дегу, купили ему вот такое большое колесо, потому что белка очень активная, она очень любит бегать. И, соответственно, он в этом колесе, конечно же, бегает дни и ночи напролет. Но проблема заключалась в том, что колесо имеет довольно примитивную конструкцию. Я сейчас покажу. Вот здесь вот. Так, вот здесь, как видите, просто металл, одетый на металл, то есть здесь нет никаких ни подшипников, ничего. Поэтому, когда колесо вращалось изначально после покупки, то оно издавало очень неприятный такой высокий звук, скрип, такой писк, грубо говоря, как будто это пенопластом по стеклу было. И, соответственно, что с этим можно сделать? Решение довольно простое. Нужно взять любую смазку. Если у вас есть, например, солидол, можно взять солидол. Если там солидола, смазки там для машин, для велосипедов под рукой нету, то я вот, например, взял вот такую вещь. Это самый обычный вазелин, который продается в любом магазине хозтоваров, в метро продают, стоит копейки. Соответственно, берем смазку. И смазываем вот места, где у нас само колесо одевается на пазы. Соответственно, снимаем колесо наше. Сняли, вот. Снимаем его полностью, сняли, отложили. Вот, берем нашу стоечку и вот эти вот части ее смазываем смазкой. То есть берем смазку. Зачерпываем пальцем, не жалеем смазки, смазываем хорошо, потому что чем больше, тем лучше. Она в местах стыка будет немножко испаряться, но зато потом из соседних мест она будет, опять же, при вращении колеса, оно ходит немножко туда-сюда, она будет, опять же, переходить и продолжать смазывать наши детали, наши стыки. Соответственно, намазали, я уже смазывал, поэтому много намазывать не буду. Хорошенько, обильно здесь все намазали. Вот. И точно так же после этого намажем наше колесо. То есть вот где отверстие у него, сюда тоже немножко можно смазки нам положить. Вот положили смазки на отверстие. Второе отверстие, соответственно, тоже ложим смазочку. Положили смазки сюда. И теперь нам просто остается наше колесо одеть обратно, чтобы на нашу стойку. Вот, взяли колесо, продели, одели, так, продели полностью его, оттянули немножко нашу стойку, зашли в один паз, оттянули здесь немножко, так, минутку. Зашли во второй паз. Вот все. После этого вращаем, немножко повращали колесо для того, чтобы смазка равномерно распределилась. Как слышите, я думаю, вы слышите, что никакого скрипа, никакого писка, ничего этого нет. Колесо вращается легко, свободно. Вот. И, соответственно, ваш Дегу теперь может бегать сколько угодно. Лишних звуков он издавать не будет и вас не побеспокоит. На этом все. Такое простое видео. Надеюсь, кому-то поможет этот совет. Всем пока.